Добрый день, уважаемые зрители, с вами доктор Константин. Сегодня тема лекции Верока следующая: приступы кашля. Кто не испытывал такое чувство, которое прежде всего вызывает удушение, либо дискомфорт сумасшедший, но кашель, либо приступы кашля — это что? Очищение дыхательных путей. Рефлекторно это бывает. Рефлексы организма, которые очищают дыхательные пути, которые могут быть что? Отекли слизью. Эту слизь нужно вывести наружу. Конечно, о сухом кашле так не скажешь. Он больше душераздирающий, так называется. В народе такой кашель. Потому сухой воздух может быть причиной того, что ваши дыхательные пути истощаются. Вот, там нету чего? Воды, жидкости для увлажнения дыхательных путей, вследствие чего развивается сухой кашель. Ну, конечно же, бывает кашель какой? Инфекционный, вот, связанный с болезнями бронхов и легких. Тут уже нужно обращаться к врачу, делать диагностику, и постановка диагноза должна быть очень правильной. Итак, мы читаем лекции согласно восточной медицины. И, конечно же, мы можем назначить, либо сказать, что вот эта точка МЦ2 Тянь-Дзюань, она может нам помочь при всеразличных проявлениях приступа кашля. Да, она сможет нам помочь. Но и остается одно но, которое всегда традиционно вы должны ответить. Какие меридианы слабые, либо вялые, либо воспаленные, либо в них много энергии, и они провоцируют выброс этой энергии через кашель, либо приступы кашля. Вот представьте себе, элементарно просто. Бывает у человека душераздирающий, так назову, приступообразный кашель ночью. Здесь что можно сказать? Воспалилась иньская энергия. Обратите внимание на энергию инь. Вот зачем нужна диагностика 12 меридианов. А у другого человека наоборот. Душераздирающие приступы кашля, когда днем. День — это яньская энергия. В каком состоянии? Янь энергия. Вот зачем нужна диагностика 12 меридианов, 6 из которых контролирует инь энергию, 6 меридианов, которые контролируют янь энергию. Вот вы сразу получите ответ. Если иньские меридианы воспаляются, то через данную точку МЦ2 Тянь-Дзюань мы можем что? Расслабить их и привести в порядок иньскую энергию и поддерживать эту иньскую энергию в порядок. Но здесь мы тоже должны сказать, что при приступах кашля очень хорошо показала себя народная медицина, траволечение. Именно травы тоже помогают очень хорошо при всеразличных приступах кашля. Итак, диагностика 12 меридианов нам в помощь. Навести баланс инь и янь обязательно в этих 12 меридианов. Поддерживать этот, скажем так, баланс в норме. Ну и традиционно мы скажем: научитесь правильно дышать. Почему? Потому что при правильном дыхании ваши легкие будут работать на 100%. При неправильном дыхании у вас только будет работать верхняя часть легких. Итак, внимательно смотрим, как и что растирается данный меридиан, и что, простите, он контролирует нижнюю часть легких, нижнюю часть бронхов. Вот вам элементарно просто. Благодаря данной точке МЦ2 Тянь-Дзюань мы можем повлиять и на нижнюю часть легких, и на нижнюю часть бронхов. Традиционно мы скажем, что кто не знает, как воздействовать на данную точку, левую точку мы тонизируем, а правую расслабляем. На следующий день делаем все наоборот. Но диагностика 12 меридианов при приступах кашля, уже состоявшихся хронически, вам в помощь. Спасибо за внимание.